Многие поколения николаевцев создавали рукотворную красу Матвеевского леса. А сейчас он варварски уничтожается. Огромные территории леса превратились в песчаный карьер. Словно воронки после бомбежек, следы преступной деятельности песчаных браконьеров попадаются на каждом шагу. Поваленные на зим многолетние сосны стали страшным украшением леса. Молчаливые доказательства преступления людей, которые ради пары сотен гривен уничтожают то, что создавалось десятилетиями. И если мы уже сейчас не остановим этот беспредел, то через несколько лет наш город снова будет окружать голая степь. Этому можно и нужно помешать. Дальше бездействовать нельзя. Пришла пора поставить заслон тем, кто уничтожает нашу природу.